Приветствую вас на завершающем этапе чистовых отделочных работ, а начнем мы его с укладки кафеля на балконе. Существует множество способов отделки балконов: ПВХ-панели, МДФ-панели, штукатурка и гипсокартон. В нашем случае мы делаем из глянцевого кафеля, без швов, то есть без крестиков. Плиточный клей наносим на каждую плитку с помощью зубчатого шпателя. В качестве напольного покрытия в спальне используем ламинированный паркет толщиной 12 мм 33 класса, а укладывать мы его будем на хвойную подложку толщиной 5,5 мм. И между ламинированным паркетом и стеной оставляем технологический зазор 0,5-0,8 см, потому что ламинированный паркет состоит из дерева, а оно имеет свойство расширяться и сужаться в зависимости от температуры и влажности. А шаг между торцевыми швами не должен быть менее 30-40 см. Это придаст соединению прочности. Так как обои поклеены, теперь можно закрепить и панели электромеханизмов с рамками. Согласно техническому заданию, все радиаторы мы меняем на биметаллические, так как теплоотдача у них больше. Все чистовые работы закончены, и через неделю мы готовы сдать объект заказчику. До встречи!